Ребятушки, всем большой привет! Сегодня вам показываю, как сделать себе в одноклассниках такое, чтобы там дарить бесплатные подарки. Там они, допустим, стоят за 85 ок, а вы можете их подарить бесплатно, еще и в подарочной упаковке. В общем, там темы, статусы можно сменивать. Сегодня вам показываю. Итак, сначала, что нам для этого понадобится? Нам для этого понадобится наш какой-то, либо браузер, э, в каком у вас э, Одноклассники. И там Google Opera, это уже на ваше усмотрение. Э, вот, и у меня в Яндекс. Захожу я в Яндекс. Вот, э, тут у меня уже есть страничка в Одноклассниках открытая, но я вам покажу, что нужно, чтобы сделать такое. Смотрите. Мы нажимаем, это есть в Google и в Яндексе. Не знаю, как в других приложениях. В Opera тоже, наверное, можно этот магазин скачать. Смотрите, называется этот магазин веб-магазин Chrome. Смотрите, вы просто напишите вот так вот в Яндексе или в Google или там в Opera. Напишите вот так вот веб-магазин Chrome, и вам выйдет его, и вы его скачаете бесплатно. И он у вас будет. Вы из него можете тоже скачивать. Так же самое, как и я скачиваю. Тут можно и игры, и фотошопы. Тут все можно скачивать. Темы для ВКонтакте и Одноклассники. Эм, так, значит, вот. Тут у нас есть «Пошуку в магазине». Смотрите. Вы вводите вот так вот. Вводите английский. Вводите английский и пишите. Ок, ок, -толз". Вот. Ок, вы, вот, вот так вот. Видите? Вот. Вот оно. Это выражение. Вот так вот вы пишете эти буквы. Ок, И вы нажимаете. Вот тут у вас, у вас будет такая синяя табличка, как вот здесь. И тут будет нажать додаты в хром плюсик такой стоять я уже его додала он у меня же уже есть То, как только вы установите его он этот значок у вас появится вот тут вот одноклассники значок появится и вы выключаете этот магазин давайте выключим одноклассники тоже выключаем и нажимаем на этот значок и он сразу вам выдает свою старинку вот И вас тут появляется. Ничего нету, да, такое все. Вас знакомо, ничего нету. Думаете, вас обманули. Но нет, смотрите. Тут есть вкладка «Одноклассники», «Сообщение», «Обсуждение», «Оповещание», «Гости», «Оценки» и вот этот «Актус». Он посередине «Оценки» и «Музыка» стоит. Дальше видео. Вот. Вот. И вы... Но кто с не нажимает, вы просто. Это я не нажимала, это я просто ми мышкой вожу, и оно само мне вызывает. И тут есть, ну, прям многое, многие, эм, как бы это вам объяснить, многие полочки что ли. Вот. И тут вы выбираете, что вы хотите, там, допустим, тему. Вот это. Если хотите так, как у меня вот это, а не стандартные темы, как есть у каждой вашу страницу, а хотите там какую-то, как у меня, еще другую. Нажимаете тему. И потом, вот вот такая страничка выбирает. Вы не знаете, что делать, так? Но, но, смотрите, вы листаете вниз, выбираете какую-то из этих страниц там допустим вот есть категории праздники животные там допустим вот так вот вот допустим и у вас есть вот такие вот да и нажимаем установить какая вам понравится вот я нажала выключаю и вот у меня получилась такая страничка котик в любой же момент можете поменять и, кстати кто заметил это э, полоса тоже меняется Тема. Когда вы меняете тему, полоса тоже меняется. Ну, допустим, вот такая дельфины тему можно сделать. Вот. Ну, пусть у меня будет такой уже я оставлю. Мне очень дельфинчики эти понравились. Вот, так что да, и не только тут можно делать э, темы, тут статусы можно э, статусы можно сделать. Там. Э, вот, статусы, по жи про жизнь, прикольные, про любовь, про девушек, красивые анекдоты, философские, длинные статусы, дружбы про парней, про детей, грустных, в стихах, праздники с Новым Годом и так дальше. Вот так. Да. Э, про родителей, расставания, про, день... про деньги, про погоду. Так что тут есть прям ого-го статусов. Давайте я сейчас выберу какую-то. Давайте эту прочитаем. Улыбайтесь. Ой, боже, тут такое выражение я лучше не буду читать, потому что кто-то неадекватный писал. А давайте напишем, знаете, что... это я очень мне понравилось, я только что прочитала. Вы видели, что я только что промолчала, я в это время читала этот статус. Очень мне вот этот вот статус понравился. Нажимаем установить, и вот он у вас на статусе. Хотите, прочитайте, сделайте на паузу. Вот такой вот. Так, а мы дальше идем. Что еще есть в этом акту Поздравления там, допустим. Вот такие вот есть. Это в сообщение. Э, в сообщение. Э, ну, это в сообщение отправляется. Вы заходите в сообщение, нажимаете. Нажимаете, кому, кому вы хотите отправить. Нажимаете сюда. И у вас сразу же появятся вот такие вот вкладочки. Нажимаем на э, нажимаем на выбрать поздравление. Нажимаем. Вот тут пожелания, комментарии к фото. Тут вот вообще уже ваша фантазия. Допустим, нажимаем пожелание. Сейчас у меня утро. Я снимаю вам утром. Вот видите, 11.19 сейчас. Нажимаю отправить. Вот. Но а тут бывают ошибки. Тут бывает вот так вот лед, что не так, как на картинке, но все равно. Вот видите, я отправляю, оно вот так вот отправляется, поэтому я не знаю, но так бывает, да, так бывает. Милая, приятная, вообще невероятная, веселая, прекрасная, короче, просто классно. Это я тоже отправлю. Вот видите, это отправилось. И так можно все, что хотите отправлять. Так о том, что мой профиль, э, модерация, игры можно, ну, игры я вообще не пользуюсь этим. веселая ферма 4, такие, в общем, такие игры. Я вообще еще, вообще не заходила сюда ни одного, ни одного раза, ни одного раза, вот, но я прям, вообще не знаю как ее играть, а тут нужно ска скачивать. Если вы хотите, ну, можете скачать игры оформления, убрать подарки над аватарками, не показывать рекламу в ленте. Это настройки типа. Да. Так, дальше что там у нас? это вам понятно а модерация что это такое да? это выберите раздел для модера для модерирования а это я вообще сюда никогда не заходила потому что не знаю если я что-то сейчас наж нажму то она будет что-то мне выйдет так что я не хочу нажимать но если хотите то попробуйте да И тут я добавляю друзей себе потому что я только собрала страничку, вот так что все, пожалуй да, пожалуй все. Кстати, кто хочет, чтобы я э, на своей страничке вам показала, какая у меня аватария в одноклассниках, потому что контакты